Очередная поклевочка. Андрей, привет. Пару слов для нашей стенгазеты. Скажешь что-нибудь? У вас стенгазета когда выходит? Сейчас выйдет в прямом эфире. Ну что, вот с одной лунки не ухожу, стою. Рыбка клюет. На что ловишь? Ну сейчас он желтый магот. Вот так вот. Ратлин. Магот. И Ронин Раш. А до запуска что было у тебя? О, и Ванька запуска тут же не тащит. Ваньки белый магот. До запуска ничего, да, Андрюх? Все, спасибо.